Всем привет! Вы находитесь на канале Стильное вязание. И я Светлана Садыгова. Я показываю вам эту юбочку в плесе на девочку на 2,5-3 года. Я вам давала обзор. Теперь хочу подготовить и сейчас буду записывать мастер-класс. Вязана вот с такой пряжи тоже. Это турецкая пряжа по 50 грамм. На юбочку пошло около 3 мотков, потому что юбка, видите, она очень пышная, солнцеклёш. Так. Я даю вам слайд, чтобы вы могли вспомнить эту юбку. Она у нас по обзору идет на канале. Так, а это вот такая пряжа. И спицы тройка, круговые, вязана по кругу. Перед началом вязания вы должны связать образец. Образец я вам давала уже в описании, как в плесе вяжется на канале. Образец свяжите. Я вот связала образец. У меня получилось, что 15 петель составляет 5 сантиметров. Значит, в 1 сантиметре получилось 3 петли. 15 разделила на 5. Кто не понял. Так, объем талии у ребенка 56 сантиметров, окружность талии, да? Я 56 сантиметров умножила на 3 петли. Получилось 168 петель. Вот мы набираем 168 петель. И плюс 1 петля, потому что будет юбка вязаться в плесе по кругу, без шва. 1 петля, первый раз мы набираем, это для соединения. А потом также остается 168 петель. Так, набираем мы петли. Я пользуюсь, как я вам уже говорила, вот спицы тройка. Можете для начала можете набрать на тройку, сразу будете вставлять, если резинку в середину. Мы будем сейчас поясок вязать двойной резинкой, или полая она называется. Можете двойка набрать 1,5. Я сейчас поменяю эти спицы на двойку. Так, резинку наберем мы на двойку с вами, а основной узор будет вязаться тройкой потом. Так, набираем мы резиночку. Я, как всегда вам говорила, я набираю двойной ниткой. То есть, смотрите, тоже я вам, по-моему, там показывала уже в уроках. Вот двойная нитка. И мы начинаем набирать. Вот так. Набирайте 168 петель плюс 1 петля. Итого 169. 1 петля для соединения. Так, получилось у нас вот двойная нитка идет ближе ко мне, а сзади идет 1. Это для того, чтобы, видите, край получается, как бы он эластичнее и прочнее. Я набираю, там идет у нас в юбке идут полоски. Я буду вам показывать мастер-класс 1 тона ниток, вот этих розовые. А вы уже будете чередовать, если хотите или однотонную,
Или если полосками, как я делала, уже будете подбирать, ну, как бы полоски сами будете вставлять, где вам удобно, где вам нравится. Там идет поясок красный и темно-синий, чередуя с розовым. И я вам на одном тоне все покажу. И на темных нитках очень плохо видно, а на светлых будет все хорошо видно, и вы поймете. Так, набирайте 168 петель плюс 1 169 петель. Будем вязать по кругу. Вот мы набрали с вами петли нужное количество. Теперь вытаскиваем одну спицу. Так, вытащили. Здесь можете завязать край, чтобы чтобы петля не сошла. Теперь ровно, очень ровно, так, чтобы вы попали, видите, разложите, чтобы тут ровно было. И будем сейчас соединять. Вот так, чтобы не перекрутилось у вас изделие. Так, соединять будем. Я набрала меньше для образца количество, а вы нужное количество. Вот так соединяйте. Чтобы легче было соединять, я вытаскиваю. Вот так, видите? С середины. Вот так. Таким образом. Вот. Здесь тоже поправляю. И здесь вот так делаю. Так, теперь мы вот соединяем с вами. Сейчас. Вот ровно у нас. Теперь при соединении, вы знаете, берем вот эту петлю. Смотрите. Вот. С левой спицы. Снимаем на правую. И вот следующую. Я ближе показываю. Просто вы ее так переносите. Вот мы сняли. А теперь вот таким образом, смотрите. Вот, мы через нее проводим. И снимаем. Вот мы соединили наши петли. Так, теперь поворачивайте на лицевую сторону. И будем вязать мы с вами полурезинку или двойная резинка для пояска. Так, вяжем первую лицевая, затем нить перед спицей, перед работой, следующую снимаете, лицевая, следующую снимаете, лицевая, нить перед работой, а петля снимается. Вот таким образом. И так вяжете по кругу до конца. Если вот вы дошли уже, вам неудобно вязать, да, по кругу, и тем более мы будем вязать с двух сторон, как бы лицевая и изнаночная здесь будет идти, тогда можете вот так подтягивать немножко, и вот так где-то вы ее, вот так, я высовываю, дополнительные спицы я не ставлю, на этих двух так и вяжу, на круговых. И вот так делаете, все, потом подтягиваете. Ориентир будет начало и конец, вот этот кончик не отрезайте его. Отрежьте уже его и спрячьте, или спрячьте в конце работы. Так.
Вот мы провязали последнюю петлю в первом этом ряду. Теперь, смотрите, вот мы дошли до этого кончика нашего, где мы начинали, да? Теперь у нас последняя петля получилась здесь, снятая с накидом перед работой, так? Теперь мы должны связать второй ряд, он будет как изнаночный. Мы переворачиваем наше изделие вязаное, перевернули. Я таким образом подтягиваю спицу. Здесь так делаю, высвобождаю немножко. И теперь смотрите, второй ряд нашей резинки по кругу пола, или двойная называю. Мы снимаем вот с левой спицы на правую, снимаем, показываю еще раз. Вот нить наша так остается за спицей. Снимаем мы петлю. Снимаем с левой на правую. Теперь мы ее, вот видите, сняли. Так. Теперь мы вот таким образом делаем. Видите? Вот. Перекручиваем. Вот. Поворачиваем. Вот так. С одной у нас получилось как бы 2 петли. Вот так мы перекрутили. Показываю еще раз. Мы сняли с левой петлю. Перекрутили. С одной 2. Вот таким образом. Это для того, чтобы следующий ряд, когда мы начинаем вязать, чтобы не было между петлями дырок. Все, вот мы перекрутили. И начинаем, как и вязали. Там, где у нас вот петля идет следующая, видите, мы ее снимаем, нить перед работой. А лицевая где? Провязываем лицевой. Снимаем нить перед работой, где вот лицевая петля, провязываем лицевой. И так продолжаете до конца ряда. Это так будете все время вязать. Это у нас полая резинка, я ее называю двойной резинкой. Для чего я ее вяжу? Для того, чтобы вдеть туда резиночку обычную. Или я потом вам покажу, какую я вдела. Я вдела туда в поясок 4 резиночки гелевых. Не гелевых, силиконовые они. И тоненькие. Я вам покажу, для чего я это сделала. Можете одну просто вдеть, обычную резинку по ширине. Я сделала так, потому что она более эластичная, и ребенок не чувствует, что там как бы резинка придавливает. Так, вяжите до конца. Вот мы провязали второй ряд нашей резинки двойной. Теперь вот смотрите, мы дошли до той, вот где мы переворачивали петлю, и с одной мы сделали 2. Вот она даже видно, вот даже пальцем нащупаете, видно, вот, как бы так, бугорок здесь. Вот, вот эта петля, и вот у нас ориентир наша нить. Мы ее теперь провязываем, берете 2 вот эти перевернутые петля, видите, я вам ближе показываю. Вот, вот она. Мы ее провязываем, вот эти 2 петельки, одной лицевой. Провязали и снимали на правую спицу. Так. Сняли. И теперь, которую вот мы двойно провязали, следующую мы провязываем. Следующую. Так, вот мы провязали. Теперь мы поворачиваем наше изделие и вяжем 3-й ряд. Вот мы и провязали, вяжем 3-й ряд. Теперь мы берем опять вот эту петлю, снимаем и нить вот таким образом переворачиваете. Вот опять получается с одной 2. Так. И дальше вяжете, как обычно, резинкой. Вот так. Я вам еще раз показываю. Вот наша петля. Мы ее берем правой спицей, подхватываем. Теперь берем ее так, переворачиваем. Вот.
Можете не сильно тянуть, можете подтягивать. Вот видите, оно как бугорок получается. Так, и теперь дальше вяжете, как обычно, лицевая, где лицевая, а где изнаночная должна быть, мы снимаем. Лицевая, изнаночная, снимаем нить перед работой. Лицевая, изнаночная, нить перед работой. Таким образом вяжете до конца. И так чередуете, повторяется. Так, третий ряд мы подошли уже к концу. Вот наша опять двойная эта петля. Смотрите, вот двойная петля. Поближе я ее вам показываю. Вот, видите, вот такая она. Мы ее берем. Даже пробуйте на ощупь, сразу будет понятно, что это та, которая переворачиваем петлю для того, чтобы перейти на следующий ряд. Так, мы ее провязываем лицевой 2 вместе. Вот, смотрите, 2, вот двойная петля, провязываем лицевой петлей и снимаем. Вот мы ее провязали. Следующая. Так, теперь мы переворачиваем наше изделие. Это 4-й ряд будет у нас. Мы берем вот эту петлю, вот, снимаем с левой на правую спицу и точно таким же образом делаем вот эту и теперь назад, вот так. Итак, теперь следующий идет изнаночная. Мы делаем накид перед работой, снимаем петлю, лицевая, перед работой нить и снимаем петлю. Вот так до конца. Лицевая, нить перед работой, снимаем. Так до конца вяжете. Повторяете ряд с 1 по 2, он повторяется. Точно так чередуете лицевой и изнаночную. Шириной будете вязать, как вам удобно. Провяжите эту резинку шириной где-то в 3 сантиметра. Вот так. Потом я дальше вам покажу, как дальше вязать. Так, вы провязали. Я в уменьшенном виде даю образец вам. Вы провязали 3 сантиметра высоту резинку двойной. Вот она у нас получается. Вы можете туда резиночку вставить. Вот так она получается, видите? А теперь я по краю резинки этой, которую вот резинку мы провязали, пустила образец, узор колосок. Я раньше им вязала, и образец давала, можете посмотреть. И после этого как бы орнамент такой получился, чтобы отделочка. Резинка от основной юбки. От этого колоска, от узора, начнется потом плюсе. Так, вот мы провязали. Теперь переворачиваем мы спицы, как обычно. Так, сейчас, секундочку. Я ее вытаскиваю. Подтягиваю. Так, подтянули мы правую спицу, а левую я всегда делаю вот так, где-то ее немножко вот так выдвигаю и все. Так, вот мы подтянули с вами. Теперь начинаем вязать колосок для отделки. Первую, как мы обычно, вот таким образом с левой на правую снимаем. Нить то так вот я делаю, чтобы вы не забывали, это нить наша. Петлю захватываем, тут чтобы двойная получалась. И вот так, таким образом, видите? Так, теперь мы вяжем 2 петли вместе, берете, провязываете, но не снимаете, колосок это. И теперь за первую провязываете лицевой тоже. И тогда снимаете. Опять берете 2 петли вместе, провязываете лицевой. Теперь берете за первую петлю, за заднюю стенку, провязываете лицевой, тогда только снимаете. Показываю ближе. 2 петли вот эти берете, видите, провязываете
но не снимаете. Теперь додвигаете вот так, чтобы легче было вам. Первую петлю освободили и провязываете за заднюю стенку, и тогда снимаете. И вот так вяжете колосок до конца ряда. Это лицевая сторона. Вот мы провязали первый ряд узора колосок. Это окантовка получается нашей резинки. Вот получилась предпоследняя, наша последняя петля в первом ряду колосок. Так, мы ее провязываем. А вот двойная петля, которую мы перекидывали при повороте. Мы теперь берем эту петлю и вот эти две петли, которые с одной две сделали, мы провязываем вместе вот так. Колосок как за 2 петли одной лицевой за заднюю стенку. Теперь отделяем первую петлю, провязываем тоже одной лицевой, тоже за заднюю, и снимаем. Вот мы закончили первый ряд колоска. Переворачиваем наше изделие, перевернули. Теперь точно так берем нить, чтобы вам было легче видно. Вот эта петля, мы снимаем ее, эта нить вот так идет. Вот. Теперь мы вяжем колосок, второй ряд изнаночный. Вот эти две петли, которые вот видите, одна дальше, вот две петли, две, вот одна здесь, мы их будем соединять. То есть мы вяжем 2 петли изнаночные вот таким образом. Второй ряд колоска. Описание есть, если кто не поймет здесь, посмотрите в уроках. Так, берете 2 петли изнаночной, 2 вместе, но не снимайте. Теперь одну выделяете, провязываете изнаночной, теперь снимаете. И опять 2 вместе. Теперь одну вот так. И изнаночной только тогда снимаете. И так вяжете до конца ряда. Вот мы заканчиваем второй ряд узора колосок. Мы берем, вот последняя петля у нас осталась, и берем вот двойная петля, которую мы с одной 2 преобразовали при повороте,